Вітаю, друзі, це країна онлайн. Сьогодні наш співрозмовник Антон Міхненко, військовий експерт. Вітаю вас. Добрий день. Ми вже встигли оговтатись від перших зелених чоловічків в Україні, вже почали готуватися. Сьогодні, на вашу думку, чи боєздатність вітчизняної армії має 100% нашого потенціалу, чи все ж таки ми все ще ну, не закінчили процес підготовки? Для початку я хотів би сказати, щоб люди правильно розуміли, що під поняттям боєспособності і боєготовності. Боеспособность армии – это способность армии выполнять задачи. Это целый комплекс вещей, которые в себя включает. Что у нас себя включает? Оно, к тебя включает боеготовность – это подготовка личного состава, это оснащенность личного состава необходимым вооружением, военной техникой, это укомплектованность воинских частей и подразделений личным составом в полном объеме. Конечно же, на начало российской агрессии в Крыму нельзя сказать, что наша армия была именно боеспособна. Почему? Потому что... Э Ніхто частини були не докомплектовані, деякі частини були недоосначені необхідним озброєнням тайною техніки. Зараз я тому можна сказати, що вже, в принципі, деякі в напрямках перезакрити. Логічно, на початку у нас були лише, ну, з позитивних елементів це високий бойовий дух та а, велика а, великий мобілізаційний резерв і велика кількість офіцерів, які сьогодні знаходяться на пенсії чи вийшли з лав збройних сил. Сьогодні у нас є якісь ще сильні моменти. Єдине, що я думаю, должно додати, то що... не скажеш, що у нас армія полностью не боеспособна. Она была способна, есть некоторые части, есть боеспособные части в Украине, вот, они в основном расположены в центральных в западных регионах, которые постоянно тренировались, которые укомплектованы личным составом, вооружениями, техникой, у которых есть достаточный уровень профессионализма, которые принимали участие в миротворческих операциях за границей. Поэтому нельзя сказать, что они были не боеспособны. А в вопросе боеготовности уже другой вопрос, потому что готовность – это готовность своевременно отреагировать на ту или иную угрозу. То есть, если есть предпосылки, если в безопасности есть по своим источникам данные о том, что есть вариант захвата тех или иных административных зданий, они должны упреждать эти события, чтобы не было захвата милиции или других зданий, где есть вооружение воинских частей, должна работать служба внутренней безопасности, чтобы своевременно предотвращать такие действия. Мы этого не видим. Вот это самый явный прокол, который можно однозначно утверждать, потому что э, просто э, обеспечить защиту силами например, отделение милиции в данном случае оказалось недостаточно, потому что мы столкнулись в Украине с тем, что есть диверсионные группы, которые активно работают на юго-востоке, в одновосточных регионах и на юге, в том числе в Крыму они работали, которые реально проявляют активные действия и никакие демократические и мирные переговоры они не, не ведут фактически. Вот та ситуация, которая произошла в Краматорске, она явно показывает, явно демонстрирует, что работала диверсионная группа. Это мы увидели свидетельство ряд таких признаков. Но первый момент. Вы обратили внимание на том видео, которое было заснято, конечно, благодаря журналистам, благодаря людям, которые это снимают, люди могут видеть правду. Это очень важно. И в интернет сбрасывают. Потому что правда это должна быть видна со всех сторон, какая бы она ни была, там, хорошая или плохая. Первый момент. Вы видели, диверсионное подразделение подошло к зданию, административному зданию милиции. К ней вышло руководство. Вышли афганцы, сказали, что все нормально, мы якобы там за Донбасс, то есть мы не против того, чтобы там было какие-то силовые э, вторжения в это административное здание. В ответ же получилось как? Они не услышали их. Почему они не услышали? И потому Был что Данья, у них конкретно. есть конкретная задача, конкретная задача захват административного здания, а, забрать, забрать оттуда вас стрелковое вооружение или любое вооружение, которое там есть, и раздать его населению. Это у них конкретное задание. И как бы какие уговоры бы ни шли, не пошли бы ни на какие уголовные, ни на какие уступки. Поэтому пошло следующее событие. Следующее, они отодвинули эту милицию и начали захват непосредственно здания. Это следующий шаг. Как вы обратили внимание, они очень профессионально работали. Есть люди, которые атаковали здания, и другие, которые прикрывали работу этой дивизионной группы. Они смотрели по сторонам, смотрели, чтобы население не начало двигаться в ту сторону и задавать вопрос, что вы делаете, по большому счету следующий момент, когда у них не получилось, и милиция, и просто, как просто они молодцы, они начали как могли в той ситуации отстреливаться, то есть дали отпор, они поняли, что так просто не пройти. Они тоже понимают, что нужно беречь собственные силы и средства. Для этого нужно дальше создавать массовку. После этого третий шаг, вы видите. После этого какой-то человек в черном костюме, в черной, э, в черной одежде начинает звать так называемое ополчение. Ну вот и Киев, или просто молодежь, которая там появилась внезапным образом, совершенно случайным образом, количеством 20-30 человек начала просто оголтело лететь к этому входу и кричать там, мы там за Донбасс и все остальное, и просто натиском, напором идти. Понятное дело, милиция не может идти на тех людей, которые без оружия. Это определенная как бы, половая ответственность наступает, и для них в том числе. Ну а тут же получается как? Они залезли наверх, они сбросили флаг, и поняли, что опять же не получается пробиться. Милиция опять же начинает тоже составлять сопротивление. Следующий шаг. Они поняли, что даже таким путем не происходит. Начинаются более активные действия. Отошли все эти люди. Они начали стрелять по всем окнам. Тем самым что сделать? Создать атмосферу запугивания. Что мы готовы на кардинальные действия. То есть диверсионная группа. Что их, вы в любом случае, ребята, должны будете сдаться. И начинают стрелять по всем. И потом дальше уже происходит следующее событие, которое уже вы уже знаете и видели. Захват и все остальное. То есть вы видите, как работают они профессионально. де мы видим Будут диверсионные группы, которые работают на территории Украины, которая работает с конкретной задачей, с захватом административных зданий, раздачей военных военного вооружения всем людям, которые там есть в окрестности, тем самым создавая дестабилизацию в регионе. Когда создается дестабилизация в регионе, эту картинку можно показать где? В международных СМИ у Киселева. У Киселева и у всех остальных, у Соловьева, и у всех остальных российских семей. Понимаете? То есть вот такая вот картина. Но он выполняет свою задачу, и выполняет ее профессионально. Плохо то, что мы к этому не готовы были. Мы никогда не думали, что родной брат, такой вот близкий сосед нашей Российской Федерации, таким образом будет поступать с нами. Сегодня мы уже подготовились, а че нет? Слушай, так на какие высоты сегодня мы уже достигли своего максимума? Ну, трудно сказать в процентном соотношении, где мы там достигли максимума. По тем возможностям, которые мы имеем, по тем ресурсам, которые мы как бы обладаем, то есть по видам вооруженных сил, по силовым структурам, скорее всего, что достигнута определенная уже готовность к выполнению задач, остается только политическое решение и правильное, мудрое политическое решение, как поступать в иной ситуации. Поэтому сказать, что мы, да, в начальном периоде наверняка нет. Сейчас, по мере, как мы как бы отошли от этого первого стрессового ощущения, наверняка уже можно бы сказать, что да, что мы готовы, только нужно правильно воспользоваться власти силовыми инструментами в, той, в тех условиях, которые сейчас сложились в этом регионе. Что они не простые. До, до речи, до инструментов. Есть певные правовые обмежения в армии во а, время подобных операций. А, доки нет надзвичайного или военного стану, очень обмеженный этот инструмент. А, утім, на вашу думку, его можно эффективно использовать а, даже в в час числі приймати закони на кшталт російських про антитерористичні операції, зону. Этих операций, которые бы ну, вот, смотрите, есть, у нас сейчас действует в регионе конкретно антитеррористическая операция. Антитеррористическая операция, главой антитеррористической операции, согласно действующего законодательства, это все в рамках закона, назначается глава антитеррористического центра. Вы знаете, кто он сейчас назначен, он вчера как раз поступил в выполнение своих задач. Глава антилитического центра, он курирует работой силовых структур, не только сил службы безопасности Украины, но в том числе и Министерство обороны, Министерство внутренних дел. То есть он занимается вопросом как бы так, кураторской работы. Ну и, понятное дело, он является ответственным лицом, который принимает решения в той или иной ситуации. Это тоже очень важный момент. А теперь поймите, каждая структура выполняет конкретную задачу. Министерство обороны в той ситуации, в рамках антитеррористической операции, выполняет задачи по обеспечению охраны военных объектов и недопущению, и недопущению, того, чтобы военная техника, вооружение досталось, например, террористам или тем людям, которые могут на нее там посягать, например, там, ополченцы и все остальные, или сепаратисты. Это их задача. Министерство обороны не, оно может, скажем так, блокировать весь район, оно может обеспечить защиту суверенитета. То есть оно может, например, окружить этот город, стать как копанами и не пускать никого, скажем так, по большому счету. Это задача Министерства обороны. Министерство обороны, но только тогда, когда уже начинается более яркое сопротивление, уже начинаются совсем другие функции выполнять. Министерство внутренних дел, в данном случае, скажем так, подразделение милиции, они обеспечивают тоже так же самое блокирование этого региона непосредственно, например, Славянск, Арматорск. То есть отцепление этого региона, установление определенного правового режима, пропуска людей туда, постараться минимизировать утраты среди гражданского населения, чтобы они не попали в эту, скажем так, зону противостояния. Следующий момент – это службы безопасности Украины, то есть спецподразделения, скажем так, Альфа, Сокол и все остальные. Они должны уже точечно работать по тем объектам, и которых уже локализованы, какие, какие локализованы силовыми другими структурами, для того, чтобы уже устранять эти вот негативные моменты, то есть ополченцев, сепаратистов, просто террористов, и их захватывать, если они не сдаются, то в любом случае нейтрализовать, потому что люди опасны, они с оружием, и при этом они на уговоры, ни переговоры, никакие не идут. То есть вы видите, каждая силовая структура выполняет свои задачи. Она, войска не пойдут против своего народа, поэтому люди должны понимать, что военные не пойдут, они призваны защищать этот народ. Другой момент, когда есть угроза безопасности гражданского населения. А такая угроза есть, потому что мы имеем факты мародерства -то в том же Каминаторске и в других городах. Мы имеем факты что есть очень много людей, у которых неравенство... Да, там уже не есть факты убийства. То есть мы видим, что угроза есть. То есть военные обязаны защитить. Никто, они же, как правильно один полковник сказал, когда его остановили не было вы налогоплательщики, вы платите мне деньги, чтобы я вас защищал. Чего вы думаете, что я против вас пойду? Тут должно понимание людей. Люди просто перепуганы. Перепуганы пропагандой, которая совсем не соответствует действительности. Вот в чем проблема. тем еще до инертности ди, ну, на первый взгляд, когда милиция там, на вторая якісь будівлі, коли тричі проголошується чи двічі антитерористична операція, коли начебто вона розпочалася, а стрілини ще немає. На вашу думку, це ну, цілком нормальний алгоритм і швидкість дій? Чи все ж таки слід діяти більш активно? Я думаю, що потрібно діяти гораздо активніше. Але теж, опять же, людям нужно розуміти, що це не так все швидко і просто делається. представьте, есть объект военный или гражданский объект, вот милиция безопасность должна как? Они же не могут просто приехать и, как в фильме Джеймса Бонда, начать сразу же всех расстреливать и захватывать здание. Они должны провести регистрацию местности, они должны оценить ситуацию, они должны понять, где какие есть места, где, например, сидит противник, есть огневые точки, есть где огневые рубежи, где какие-то преграды стоят на пути действия, могут быть на пути действия спецподразделения. Должна быть извешенная ситуация. Определить конкретные функции, кто что будет делать так-то просто сделать. Нужно получить, например, если перездание, скажем так, в Краматорске, нужно получить план этого здания, узнать, сколько там конкретно этажей, какие там помещения, где хранилось оружие, какие могут быть дополнительные выходы оттуда. Это нужна определенная работа. Да, проблема в том, что эту работу нужно проходить максимально быстро, вот это важно. Но как мы видим, эта ситуация, работа проводится, но я бы сказал, что немного медленно. Uh, є певна врегідність, що uh, під час початку активних антитерористичних дій uh, росіяни зможуть попитатися або війти на територію України, або якось почати там, воювати з якимись прикордонними частинами. Сьогодні на кордонах, uh, в першу чергу, на східних достатньо uh, військ для того, щоб зупинити хоча б перший натиск супротивника, чи все ж таки їх там не вистачає? Так, Я думаю, что такая угроза существует действительно, что Российская Федерация захочет поддержать, скажем так, свои диверсионные подразделения, которые находятся там, в Украине, которые работают уже в Украине, это с одной стороны. С другой стороны, Российская Федерация будет пытаться объяснить свои действия в этом регионе как действия, направленные на стабилизацию ситуации, потому что вроде бы якобы убивают мирное население, которое в чем не виновато, а потом еще безоружное. Это на самом деле мы знаем, есть факты с оружием. Вот. И она в любом случае попытается это дело сделать. В другой момент, это политический момент, насколько Российская Федерация сейчас в этой экономической, политической, международной обстановке готова поступить так, чтобы было в разрез мировому сообществу. Потому что мы видим, что Совет Безопасности ООН выступает единым в, в, в отношении действий, действий Российской Федерации. Европейское, европейское сообщество точно так же едино в отношении действий Российской Федерации. Что они незаконны будут, что Россия подогревает ситуацию изнутри. То есть на фоне этого, на фоне того, что многие даже страны отказываются от проведения тихих мероприятий, на фоне того, что G8 уже не G8, а G7. То есть есть очень много таких моментов политического, экономического Ладно, в экономическом мы знаем то, что уже получается, что Россия теряет с каждым днем все больше и больше денег. Акции на международных биржах тоже так же самое падает российские. То есть вся картина сводится к тому, что Россия должна решить, то ли помогать тому региону, то ли остаться при своем, то есть не потерять уже как лицо окончательно. Потом санкции уже работают, и ну, значительную часть из них только лошадь, когда Украина повернет себе Крым. Я вам скажу по поводу санкций. Я видел в одной газете норвежской очень хорошую карикатуру. На карикатуре было, было изображение медведя, медведя в красной футболке, с таким выражением лица, похоже очень на президента Российской Федерации, который сидит и ест из гор горшика синего Мед желтый. И вокруг летают комарики, которые в виде звездочек. Этот шарш или даже карикатура, она напоминает то, что вот эти э, санкции, которые сделало Европейское сообщество до Америки, в том числе до Российской Федерации, это укус комара. По большому счету, они какой-то урон политический несли, некоторые экономические, но они достаточно слабы для такого могущего государства, как Российская Федерация. Тут нужно было предпринимать более кардинальные действия. Нужно было отказываться от многих ну, экономических проектов, от экономических про программ. В том числе и Украине. В том числе и Украине, да, нужно подчеркнуть об этом. И чтобы это было получило экономический эффект. Только тогда, когда мы получила экономический эффект, Россия по-другому начала поступать. А те санкции, которые были приняты, они больше похожи на куска на на что-то более действенное. Дона, я вам дякую. Надеюсь, что действительно а, те, кто готовится до войны, прагнуть на деле миру. Надеемся, что все ж таки вирішиться все дипломатично. Но тем будем спостерігати за конфликтом далее. Будем дякую Это была Украина онлайн. Побачимо завтра. Бувайте.